Саня был, ушел. КамАЗик. Подножечек. УАЗ Патриот. Разбираем стук. Как вот поршневой, но не поршневая. Вот видел, что не поршневая. Сейчас покажу. Покажу, что за фигня. Так. Вот. Видно? Кольцо видно. Прогары. О! А, я стучал. Чем побило, что попало, непонятно. Ну и головка побита. Первый цилиндр. Вот оно кольцо. Видно. Видно. Поршневое кольцо видно. Ну такой прогар или это пробило. Скорее всего пробило. Перегородку. Вот так вот. Так ездят у нас хлопцы. Так, ну сейчас покажу поближе. С другой стороны. О! Так. Еще фиг подлезешь. О! Хорошо. Нормально, что у нас? Никакого нету. Присутствует. Ну, скорее всего, что-то попало. Такое не видел. Прогорела перегородка до колец. И кольцо стучало. Скорее всего, это не прогорело, а пробило. Ну, как полагаешь. О, кольцо в нагаре видно. Слушай, нет. Сейчас, если почистить, еще лучше видно будет. Не поленюсь, возьму отвертку. Самому охота посмотреть. Так, ну и... Ну да. Видим. Колечко наше шевелится. Вот так вот папа горела. Или пробила. Скорее всего пробила, вот побита. Вот видим побита. Да, била и пробила. Хорошо, головка осталась живая. Вот пробила. Вот пробила. Так, стук понятен. Поршневая под замену. Ну, ездил, заводился, и еще бы ездил. Так. Вот она наша ГБЦ. Посмотрим. Вот побитая. Видно, да? О, куски пооставались.
Эти нормально все. И вот побит. Погрызено. Первый цилиндр. Так лучше. Клапана сюда целые. Уже хорошо. Так. Ну, все. Благодарю. Так, все. Вставляем. Да, собирать не горюй, мама. Вон КамАЗ весь разобран. То есть тут